Братья и сестры, те, кто хотят прыгать через огнище. Вот, здесь надо представить так. Сначала надо с уважением обратиться к огню, мысленно, по-своему, своими словами, как угодно, неважно это. Это ваши дела с ним. Но Всевышний дает возможность человеку перепрыгнуть через огонь. Нечистая сила, которая может быть как вирус, как какая-то негативная программа у вас где-то в теле, она не имеет права перепрыгивать через огонь. Поэтому, когда вы перепрыгиваете через огонь, весь тот негатив, который у вас есть, должен сгореть в этом огне. Единственный вариант, какой негатив может сохраниться, тот, к которому у вас есть хоть какая-то мыслительная привязка. Поэтому желательно собраться, сконцентрироваться, обратиться к огню и, поняв, какую гадость нам надо сжечь, сознательно ее так как бы вытолкнуть из тела в огонь во время того, когда будете над ним. Где-то так. И понеслась душа. А те, кто желают, в это время мы можем повторять мантру исцеления. Сеева, сеева, и станра живет. Поэтому давайте осуществим прыгание. Кто первый? Я первая. Я первая. Я вторая. Давай. Как проверишь высоту, могу я или нет? Прыгать через костер? Да. И прыгать, да? Мне сначала обратиться надо. Мысленно, как угодно, не по-моему, по-своему. Ну хорошо. Как тебе удобно. Катя пока будет обращаться, можно мы попрыгаем? Нет, она первая Надо стала. же обратиться. Она первая стала. Все. А мы повторяем. Те, кто хотят прыгать, повторяем. Сиева, сиева, истанра живия. Сиева, сиева. Алиса, ты будешь прыгать? Ну давай, вместе, давай. Руки, Прям давай. туда чуть Давай, не села. вдвоем. Разгоняемся, побежали. Сиева, сиева, Надо ветки широкие. живия. Кто еще? Я тоже. Ну так давай. Вот ты меня поторопил. Надо перепрыгивать сильнее шаг. Ну так еще раз обратись, еще успеешь. Тебе же никогда не поздно, можешь обращаться. Надо перепрыгивать и дальше. А можно я? Ты со мной хочешь? Да. Ну давай. Обращайся к роду, чтобы он тебе все твои нехорошести оставил на огне. Хорошо? Ну говори. Род Всевышний, оставь все мои негативы под костре. Хорошо? Про себя говори. Давай. И побежали. Сиева, истанра живия. Грязь возьми, да. Я услышал. Только не присаживайся, Давай.